записывай нам. Да. Три стола, три стула, пять планшетов. Здравствуйте, мы ищем сервисный центр по решению любой вашей проблемы. Ну, здравствуй, здравствуй, принцесса, сколько лет, сколько сил. Ой, ну не знаешь, что такое дело, такое дело. Кстати, я не знаю, что ты завел... завелась бизнесом своим, стервосом за Ну, yeah. как-то да, жизнь на жизнь, чтобы зарабатывать. что по порядочным гражданинам. Как я тебя понимаю? В общем, у меня такая проблема, брюк, проблема. У нас пора свадьбы, а мне совсем нечего одеть. Вообще. А еще подарок надо. Ну пойдем ко мне в кабинет. Я тебе скидочку варуш сделал. Ну, расскажи, как у тебя бизнес-то идет, что интересно. Пойдем пойдем. Пойдем, пойдем. У меня, у меня то все хорошо. Только тут ко мне как-то недавно странные люди приходили. Просили помочь, шеф, много надежней. Короче, все я как рубашки. Уехала в отпуск, он совсем чуть-чуть начал. Беленький мой. Как звали ты их? А, кажется, они называли себя анимейшн. Да, 20... вообще. Ну так пойдем, пойдем, позаботимся о нашей психике. Чайку с пара, попьем. Грамот? Грамот? Грамот?